Как человечество открыло двери в пекло? Почему мировое зло поднимается и объединяет усилия в попытке уничтожить все добро на планете в ядерном апокалипсисе? Как люди так быстро превращаются в животных? И откуда возник кризис античеловечности и озверения? Многолетняя война против Украины и внезапная война против Израиля шокировали мир и напомнили многим 11 сентября 2001 года в Америке. В тот день 3 самолета из 4 захваченных террористами обрушились на свои цели с ужасающей точностью. Но на борту 4-го пассажиры, которых возглавил Тодд Бимер и еще 2 парня, оказали сопротивление террористам. В это роковое утро Тодд, верный христианин, воспитанный на библейских ценностях, своей храбростью поднял других людей против великого зла. Это было столкновение христианской культуры и воинствующего ислама. Ценой собственной жизни христиане предотвратили падение самолета на цивильное место и массовые жертвы. Тодд и другие пассажиры приняли решение остановить террористов. Они вместе помолились «Отче наш» и Псалмом 22. Последние слова Тодда стали известны всему миру. В процессе схватки в кабине пилотов самолет был уведен от цели и разбился от удара об землю недалеко от густонаселенного места. В тот день христианин Тодд Бимер и гражданские пассажиры сразились с убийцами, которыми двигало мировоззрение глобального доминирования, призывающее к убийствам и терроризму для достижения господства.